Ну дивись, те, що я дивилася, в принципі, вже на своєму каналі, да? там дивилися просто 5 чи 6, не пам'ятаю, яких ну, основних подій жовтня, там зразу показувало, що буде ситуація з АЕС. Тобто зараз найбільше, що мені там, типу, знаєш, фонить, як, як я кажу, це АЕС. Тільки я не можу розібратися, поки що це Курська або запоріжська, того що показує карта відлюдника. Карта відлюдника вона говорить про окуповану територію. Хоча вчора мені вже дівчатка в принципі кидали, що росіяни кажуть, що ми якусь провокацію. А типу, що ми там щось обстрілювали на Курську ЗС. Так так, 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 так була була така провокація вчора. Так мені кажеться, це все таки запорожська відноситься, чесно, на жовтень? Ну щось не те, ну якось воно і там знову ці карти падають щодо полонених. на Запорожской станции, да, то, что мы как-то, помнишь, обсуждали, оно так, типа так. не сбылось еще касательно людей, что там. И прям мне не нравятся карты, там прям падает солнце, то есть какая-то ситуация будет с температурой на станции. Туз пентаклей – это карта защиты вообще, да, то есть я думаю, может какие-то механизмы защитные поврежд... повредят россияне или что-то вот будет вот этим связано. Но там дьявол прям падает, мне не нравится. То есть я спрашиваю, есть ли какая-то опасность для Украины? То есть там есть она, то есть показывает сразу, что да. Я такая, блин, такого раньше просто не было никогда. Это первый раз так показывает. Это его Ну типа того, да, что сегодня там. Ты ж понимаешь, типа, что они один раз провокацию сделали, второй. Все У -у -у. нормально, нормально, нормально. В конечном итоге может какая-то фигня быть такая, что действительно где-то что-то они случайно там напортачат как ты такие, ой. Но это как бы к ним тоже понесет все, я понимаю, просто они же криворукие. Но нам от этого не легче, потому что... И мне смущает еще, что они сейчас начали разгонять, что на Курской, что мы типа Курскую обстрелять хотели. Такие, а, ну вот мест куча запоров... Они могут такое даже, они же дурачки. Понимаешь? Потому что мне не нравится... Блин, ладно, давай посмотрим, это Курская больше станция или Запорожская, не знаю, не смотрела это. По ощущениям Запорожская. Блин, ну вообще показывает и ту и ту, на самом деле. Последний карты, давай, раз. Блин, и та и та станция. Я склоняюсь больше, все-таки. Хотя, нет. И та и та показываю. А... а провокацию на какой? Я не знаю, как правильно сформулировать. И ту, и ту показано. Наибольшим часом, на проволоке жаль, небеспака будет и для одней, и для ну, да. другой атомной станции. Просто -то странно, -то. тоже. Они там и там сидят, по сути. Но это как с Чернобылем было. Примерно то же самое. Сами по себе стреляли, блин, сами окапывались в той земле. Хорошо, а больше опасность для какой станции? Для Курской или для Запорожской? Запорожская карта смерти у сразу понятно. Запорожская станция. И Кирка вот. Ну, я по ощущениям просто по своим говорю. Да, то, что я чувствую, карты подтверждают. Курская Курска. Мне вчера кидали новости про Курску, но это не то. Вот я всегда склонялась к Запорожской. И вообще думаю, что они будут пытаться сейчас там какие-то. Даже уже, наверное, они сейчас. Не обращайте внимание, я туплю, потому что типа я приболела. Э -э они уже там сейчас какой-то. План продумують наступлення, тому що на Запорізьку область падає 30 мічей завжди. тобто що -то вони вот хочуть движення какої-то. Так, да, про це насправді і повідомлялося, що готується mm -hmm. штурм на Запорізьку область, і саме Запоріжжя потім хочуть зайти і на Донеччину. Тому давай, можливо, більш детальніше подивимось, хочу удастся ворогу реализовать свои планы, что до штука не Не думаю, что оккупируют просто, ну, планы есть 100%. То есть я своих слов не забираю, когда тогда еще видения были про Запорожскую. Я просто тогда помню, что говорила об этом. Сейчас оно просто уже все. Почему-то мне сейчас, вот, по моим ощущениям, от Запорожья, вообще, в принципе, от Запорожской области, как-то не по себе. Вот вообще не по себе. А если такая, вот такое ощущение, значит, что-то там готовится, что-то там может быть. То есть я знаю себя очень хорошо. Когда я начинаю думать, ты же знаешь про какой-то город, очень да. много вспоминать случайно, либо, ну, то есть мне не нравится. То есть когда, допустим, касательно Житомирской области, когда, помнишь, мне там давали, то есть видения были, мне, мне давали понимание того, что какая-то будет фигня фейковая, типа они, забей. Сейчас там, видишь, с Беларусью какая-то, то, блин, Шахет у них полетел, тут Беларусь, то там mm. самолет полетел к нам. То что-то еще то есть это может быть какая-то провокация типа они зайдут им по носу дадут они выйдут а что а запорожская область мне вообще не нравится по ощущениям сейчас плане самонаступы в то штурме так на запорожской и обстрелов, обстрелов тоже и обстрел. я более чем уверена что там прям будет жесть твориться до конца октября точно прям какое-то обострение у них по запорожской области что них такое обострение по запорожской области покажите нам Ну и что, ну да, действительно вот обстрелы, карта башни, тройка мечей падает. Вот десятка мечей, блин, плохо падает на карту. Так а почему-то обострение, я понимаю, что обострение еще. Ну понятно, я а спрашиваю, почему обострение за станции здесь. Короче, ни туда, ни сюда, они. Это как Херсонская, они вышли, теперь понимаешь, постоянно, что они вышли оттуда. Запорожская, они там захватили какую-то маленькую часть, больше не могут ничего. Из-за этого у них истерия начинается. Типа, тут чувство собственности. Видишь, четверка Дженнов, четверка Пентакли это выпало Снизу вот. От беспомощности от своей. Давай так скажем. А, також давай тоді подивимося Донецьку область теж, тому що на Донеччині новини з кожним днем все гірше і гірше. Зараз прийшла інформація про те, що Вогледар таки вже повністю під контролем РФ знаходиться. А, чи вдасться повернути назад Вогледар Або чи вдасться ворогу просуватися далі і окуповувати і надалі наші донецькі міста? О, да. Будет движение врага дальше? Да, да будут потери у нас территория еще. Вот влюбленная шестерка мечей, пятерка кубков, карта потери. Еще будут потери у нас. Соответственно, движение у них будет тоже дальше. Такой еще вопрос. Давай тоді детальніше подивимося, місто Краматорськ. Просили глянути, що чекає на нього. Про окупацію має в виду? Так. пока купаться не вижу. Обстрелы, вот карта башни сразу падает. Пока, пока наши, все наши. Видишь, десятка кубков карты семьи. Но движение в ту сторону, я так понимаю, идет по рыцарю щели. На ближайшее время пока не показала оккупации, Но движение в ту сторону идет. Надо немножко позже смотреть, значит, по картам.